أشهد أن السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته فنفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين Когда сказал Владыка твой ангелам: «Воистину, я, создающий человека из глины, когда же я соразмерю его и вдохну в него от духа моего, то подите перед ним, простираясь ниц». И ангелы простерлись ниц. Все они вместе, кроме Иблиса. Он возгордился, и был он из неверных. Сура Сад, аяты 72 по 75. इब्तिदाए आलम से ही शैतान और इंसान की जंग शुरू हुई और मजहबी तारीख में हम देखते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला के प्यार की नज़र पड़ने के साथ ही शैतान ने ऐलान जंग शुरू कर दी। शिद्दत से С самого начала создания мира началась и до сегодняшнего дня продолжается борьба между сатаной и человеком. Если мы посмотрим на историю религии, то мы увидим, что начиная с того времени, как Всевышний Аллах посмотрел на Адама, мир ему, с любовью, сатана начал борьбу против Адама. И начиная с того времени, сатана начал ожесточенную борьбу против людей. И с приходом каждого пророка в то время, как он наставляет человека на пути, которые ведут его к Всевышнему Богу, сатана прилагает все свои усилия для того, чтобы ввести людей в заблуждение. Сатана всегда делал это в прошлом, делает он это и сейчас. И он использует для этого самые разнообразные пути, способы и средства, соблазны и обольщения. Сатана пытается запугать людей и ввести их в заблуждение. В Священном Коране во многих аятах говорится о том, что сатана с момента сотворения человека и Адама, мир ему,
стал использовать все свои средства заблуждения и обольщения. के साथ ही शैतान ने अपने हथकंडे इस्तेमाल करने शुरू कर दिए। कुरान करीम में सूरह फातिहा से लेकर सूरह नास तक शैतान का जिक्र करके अल्लाह ताला ने इसके हमलों से होशियार किया है और Всевышний Аллах в Священном Коране с суры Аль-Фатиха и до суры Ан-Нас предупреждает человека о нападках сатаны и повелевает человеку защищать себя от сатаны. के हमलों से बचा Всевышний Аллах научил человека молитве. «О Аллах, защити нас от нападок сатаны, проклятого, и спаси нас в своем убежище». В аятах Священного Корана, которые я прочитал в начале проповеди, что с самого сотворения человека он является для Аллаха любимым и близким, и Всевышний Аллах приказал ангелам проявлять полную покорность и полное повиновение человеку. को इसकी कामिल फरमाबरदारी और इताअत का हुक्म दिया। И в это время сатана, проявляя надменность и высокомерие, сказал: «Разве я должен покоряться тому, кого ты создал из глины, то есть человеку, тогда как я обладаю качествами огня?» जबकि मैं तो अपने अंदर नारी सिफात रखता हूँ। आगे आयत में इसका जिक्र है। अल्लाह ताला ने Об этом же говорится и в других аятах Священного Корана, которые я приведу позже. और उसमें सलाहियत Таким образом, Всевышний Аллах создал человека и вложил в него такие способности, благодаря которым он может обрести Божьи качества इंतहाई मुकाम и обрести максимально возможную степень приближения к Нему. खुदा ताला की तरफ से Всевышним Богом было повелено ангелам служить человеку. Когда Всевышний Аллах воздвигает своих пророков, они, обретая наибольшее приближение к Всевышнему Аллаху, получают внушение, откровение и помощь Святого Духа. को पाने वाले होते हैं और इस वजह से अल्लाह ताला के इल्हाम वही И для поддержки и помощи пророку, которого воздвигает Всевышний Аллах, तमाम он создает систему помощи пророку посредством ангелов. उनकी ताईद में खड़ा हो जाता है या उस नबी की ताईद में खड़ा हो जाता И результатом этого является то, что пророк идет по пути развития и прогресса, है। उसके काम достижение которого является его главной целью, जो для которой он и был воздвигнут. तरक्की की तरफ चल И в помощь ему начинают действовать особые предопределения Всевышнего Аллаха. मकसद के लिए वो आया होता है। एक तकदीर खास अल्लाह ताला की जारी हो जाती है। अल्लाह ताला ने बाज़ जगह बशर कहकर और बाज़ जगह आदम के अल्फाज Всевышний Аллах в Священном Коране, используя в одних аятах слово «башир», а в других слово «адам», को खुदा ताला говорит, что Он создал человека благороднейшим из созданий, и поэтому Он предназначил все другие творения служению человеку. और दूसरी मखलूक जो है उसकी खिदमत पर लगा दी। तो जब एक बशर अल्लाह ताला के मुकाम कुर्ब का Когда человек достигает уровня приближенного к Богу और नबूवत के и मुकाम достигает уровня пророка, он становится Адамом своего времени. का आदम बन जाता Всевышний Бог начинает оказывать ему такую помощь и поддержку, है। ताइदात होती какую человек не может даже представить. है। इसका तसव्वुर भी इंसानी सोच से बाहर है। हम Мы देखते знаем, что противники мусульман подвергали святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, हैं जुल्म की и верующих, мучениям и поступали с ними в высшей степени несправедливо. मदीने И когда они с намерением убить мусульман напали на Медину, то произошла битва при Бадре, которую Всевышний Аллах с помощью ангелов обратил в пользу мусульман, которых было значительно меньше. तो किस तरह फरिश्तों के जरिए खुदा ताला ने मुसलमानों के हक में जंग का पासा पलटा। हर मौके पर
И мы видим, что такого рода случаи Божьей помощи и поддержки происходят на уровне одной общины, всего народа и на индивидуальном уровне с пророками. Всевышний Аллах явил свою помощь мусульманам посредством ангелов и в битве при Хунайне. То есть мы видим, что Всевышний Аллах всегда помогает верующим посредством ангелов. और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमेशा फरिश्तों की एक फौज थी। बेशक मुसलमानों के जानी नुकसान भी हुए हैं, माली नुकसान भी हुए हैं, लेकिन इब्लीस का गिरोह जो है अपने मकासद हासिल नहीं कर सकता। И мы знаем, в истории ислама много таких случаев, когда целые сонмы ангелов помогали мусульманам. Да, у мусульман были людские и материальные потери, но Иблис и его сотоварищи никогда не могли достичь своей цели, хотя они и прилагали все свои усилия для того, чтобы внушить в сердца слуг Аллаха сомнения, запугать их угрозами смерти и потери имущества. И совершая на них скрытные нападения и нападая открыто. Противники, которые не верят пророкам, находятся под властью сатаны из-за своего высокомерия, которое не позволяет им совершать добрые дела. И их ответом на призыв к Богу всегда бывает утверждение, что пророки, призывающие к Богу, и их последователи являются самыми бедными и низкими. В то время как они самые богатые и самые известные и обладают самыми большими знаниями религии. И поэтому они не могут войти в их общину и дать обет верности. Даже сегодня, в наше время, те люди, которые не верят в имама времени, не верят только из-за своего высокомерия. Так что, когда Всевышний Аллах повелел ангелам поклониться человеку, которого Он создал, то здесь имелось в виду не физическое поклонение, потому что поклонение надлежит только Всевышнему Богу. А это повеление Всевышнего Аллаха ангелам поклоняться Адаму означает, что они с полной покорностью должны помогать тому человеку, которого воздвиг Бог, чтобы он распространял религию Аллаха в мире. Не дайте преуспеть планам сатаны, и чтобы разрушить все планы сатаны, помогайте и поддерживайте пророка. И познакомьте добрые и счастливые души с той вестью, с которой пришел пророк. И познакомьте их с теми случаями Божьей поддержки пророка, которые помогут им понять истину, и узнав которую, чтобы они присоединились к его общине. И затем такие люди сами станут свидетелями проявления особого отношения к ним Бога и того, что Он вдыхает в них свой дух. И улучшив благодаря этому свою мирскую и будущую жизнь, они становятся наследниками рая. Распространение по миру вести Бога происходит следующим образом.
Ангелы внушают пророку распространять эту весть Бога, и они же внушают людям оказывать помощь пророку в этом деле. और यही वो मुकाम है जब तमाम फरिश्ते भी И когда в сердцах людей с доброй природой появляется это начинание, то это и есть тот момент, когда все ангелы в знак готовности выполняют повеление Бога, सजदा किया простираются ниц. इसका नज़ारा पेश करते हैं और खारिक आदत और गैर मामूली बरक़ात После этого в деяниях пророка появляются необыкновенные и бесчисленные благословения. और फरिश्ता सिर्फ इंसानों के जरिए И такого рода простирание ниц можно увидеть у людей, похожих на ангелов. जो फरमाबरदारी का सजदा है जो इताअत का सजदा है Они совершают такие простирания ниц, которые являются простираниями полной покорности и полного повиновения, को आगे बढ़ाने के लिए такими простираниями, которые свидетельствуют о их готовности использовать все свои силы и способности для помощи пророку в завершении его миссии. होते हैं И они, будучи могучими помощниками пророка, оказывают ему помощь в деле завершения его миссии. И в наше время мы видим, что Всевышний Аллах также относился к человеку, искренне и горячо любящему святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованному Мессии и имаму Махди, мир ему, которого он назвал Адамом, мир ему, इस्तादे की तौहीन и который сказал, что оскорбление посланников Бога является оскорблением самого Бога. तुम्हारा इख्तियार Он сказал, если вы хотите ругать меня, то ругайте. Это в вашей воле, потому что Царство Небесное в ваших глазах является чем-то незначительным. जो मुकाबला कर रहे हैं Так что в наше время те люди, которые борются с обетованным Мессией и его общиной, борются не с ними, а со Всевышним Богом. आपने फरमाया कि हकीकी Обетованный Мессия, мир ему, сказал, मैं खलीफतुल्लाह हूँ истинный халифат — это мой халифат, то есть я являюсь халифом Аллаха. अस्तखलिफा फखलक़तु आदम खलीफत अल्लाह सुल्तान И затем он напоминает слова откровения, полученного им от Бога. पैदा किया Когда я пожелал создать своего халифа, наместника на земле, आप फरमाते हैं я создал Адама, который является халифом Аллаха и султаном. मानी है Мой халифат является духовным и небесным, а не земным. ये आदम का Это высокое положение Всевышний Аллах даровал обетованному Мессии, мир ему, из-за его полного повиновения и следований во всем святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И когда Всевышний Аллах даровал ему это высокое положение, हुक्म दिया то в соответствии со своим законом он приказал ангелам: «Простирайтесь ниц перед этим избранным мной человеком, которого я избрал для распространения своей религии». तो गैर मामूली ताइदाद И вместе с этим началась целая цепь проявлений Божьей помощи и поддержки, потому что он был избранником, одним из многих миллионов людей. आपको Всевышний Аллах успокоил его, сказав в Откровении, что «Я с тобой, и мои ангелы всегда готовы помочь тебе». Всевышний Аллах сказал ему: अल्लाह ताला ने आपको फरमाया फ़इन्नी माअर रसूल यक़ूम व यंसुरुहु व «Воистину, я вместе с посланником, и ангелы тоже будут помогать ему». साथ खड़ा हूँगा और मलाइका भी उसकी मदद करेंगे И эта Божья помощь не является какой-то древней сказкой. कोई पुराने किस्से नहीं Всевышний Бог в соответствии со своим обещанием и сегодня проявляет свою помощь и поддержку своим избранникам. Сатана продолжает свое дело, в то время как ангелы делают свои дела. फरिश्ते की Когда Всевышний Аллах раскрывает грудь человеку अपने फरिश्ते посредством ангелов, सीने खोल то от него устраняются все препятствия. रोकें दूर हो जाती हैं Когда противники препятствуют развитию общины в одном месте, то Всевышний Аллах создает все новые и новые общины в других местах. गुज़श्ता दिनों अल-फज़ल में एक वाक़या वो देख रहा था मैं अरबों के मुतल्लिक़ जो एक सफ़र Недавно в газете «Аль-Фазыл» я прочитал на той странице, на которой пишет Надим Сахиб, о том, как Всевышний Аллах наставил Хильмис Шафи Сахиб на принятие Ахмадията. मुस्तफ़ा साबिर साहब जो एमडी थे पहले वो और हिलमी शाफी साहब
सना के सहरा में Мустафа Сабит, который уже был мусульманином Ахмади, вместе с Хильми Шафи Сахибом оказались в пустыне Сана, где они вместе работали в одной компании. Хильми Сахиб рассказывает, что он увидел молодого человека, это был Мустафа Сабит, который был не похож на других, и сначала он подумал, что тот является Бахаи или кем-то другим, но потом он увидел, что тот регулярно читает намаз, и он не может быть Бахаи. Потом Хильми Сахиб начал думать о том, что он является членом какой-то другой общины, и затем он стал общаться с ним. И те аргументы и доводы ислама, которые приводил этот молодой человек, то есть Мустафа Сабит, он не мог опровергнуть. Он спросил об этом у улемов, но они не смогли успокоить его. Затем случилось так, что ему пришлось оставить работу и вернуться обратно. Мустафа Сабит попросил его взять с собой его ящик книг. Хильми Сахиб сказал, что возьмет их, но с условием, что ему можно будет читать их. Он рассказывает, что среди этих книг, которые он прочитал, был Тафсир и Кабир Хазрата Мирзы Башуриддина Ахмада в переводе на английский язык в 5 томах, также философия исламских учений и другие книги. Читая эти книги, он, подобно всем богословам нашего времени, искал то, с чем можно было бы не согласиться, и что можно было бы опровергнуть. В наше время, говорит Хузур, такой подход к чтению наших книг получил широкое распространение в Пакистане. Увидев те возражения, которые они выдвигают после прочтения наших книг, становится ясно, что у них очень мало знаний, и они, вместо того, чтобы следовать искренней и доброй природе, с которой Всевышний Аллах создал человека, они следуют за сатаной. После прочтения этих книг, рассказывает далее Хильми Сахиб, у меня появились вопросы, с которыми я обратился к богословам, но их ответы не смогли удовлетворить меня. Затем я прочитал книгу «Философия исламских учений», и она потрясла меня до глубины души. Я прочитал эту книгу своему отцу и спросил его, «Как вы думаете, кем является автор этой книги?» Он ответил, «Написавший эту книгу является Валиуллах, святым человеком». Затем я спросил его, «А если я скажу, что этот человек претендует на то, что он является обетованным Мессией, что вы думаете об этом?» Он задумался и сказал, «Как бы то ни было, но этот человек очень близок к Аллаху. Но я уже очень стар, и я утвердился в своей вере, и поэтому я не могу принять его». После этого в сердце Хильми Сахиба стали происходить постепенные изменения. И несмотря на то, что он читал эти книги, ища в них то, на что он мог бы возразить, но благодаря тому, что он обладал доброй душой, Всевышний Аллах дал ему возможность принять истину и дать обет верности. И в наше время происходит много такого рода событий. Например, иногда происходит так, что Всевышний Аллах являет истину людям во сне. И в этом нет никакого человеческого влияния, ведь весть Ахмадията доходит до человека во сне. Это происходит при помощи ангелов, посредством которых Всевышний Аллах оказывает помощь своему посланнику. И затем счастливые люди с доброй природой принимают истину, а те люди, которые идут по стопам сатаны, увеличиваются в своем противодействии истине. И сатана продолжает делать свои дела. Причиной их нежелания принять истину и противодействие ей является их высокомерие, о чем Всевышний Аллах говорит в Священном Коране. И их высокомерие заставило их выйти из числа людей, подобных ангелам, и призвало их к мятежу и следованию сатане, тогда как слуги Всевышнего Аллаха становятся проявлением Божьих качеств, и их связь со Всевышним Богом укрепляется. И они все больше и больше духовно развиваются. А следуя угождению Всевышнего Бога,
они развиваются также и в мирских делах. पेश नजर रखते हुए वो तरक्की करते चले जाते हैं। Сейчас я хочу представить вам то, что сказал об этом обетованный Мессия, мир ему. Обетованный Мессия, мир ему, сказал: आप फरमाते हैं तकब्बुर ऐसी высокомерие является такой бедой, которая не перестанет следовать за человеком. Помните, что высокомерие от сатаны, и оно делает высокомерного человека сатаной. И до тех пор, пока человек не отстраняется от этого пути, он не может принять истину и обрести Божью благодать, милость. Человек, не приняв весть истины Всевышнего Аллаха, не может получить связанные с этим милости Всевышнего Аллаха. И это является результатом противодействия пророкам. उनसे इस्तिफादा नहीं कर सकते और ये सब उस मुखालफत का नतीजा है जो अंबिया की जाती है, चाहे जितनी भी बातें हों। И после этого, сколько бы ни совершалось богослужений и простираний ниц, они не приносят никакой пользы этим людям, отвергающим истину. मेरी मुखालफत में और मुझे वो दुआएं देने के लिए Обетованный Мессия, мир ему, говорит, что сколько бы вы ни молились против меня, сколько бы земных поклонов вы ни совершали, даже если вы сотрете при этом свои носы, उसकी राह में रोक вы ничем не сможете повредить мне, किसी तरह से भी तकब्बुर नहीं करना चाहिए। потому что высокомерие становится препятствием на этом пути. से न वजह Поэтому никогда не будьте высокомерными, की वजह से, क्योंकि ज्यादातर ни из-за своих знаний, ни из-за своего богатства, ни из-за своей красоты, ни из-за своей расовой принадлежности, उस वक्त तक वो ни из-за своего рода и своей семьи, अल्लाह और बरगुज़ीदा потому что в большинстве случаев высокомерие появляется из-за этих вещей. जज्बात नफसानी के मवाक़ До тех пор, пока человек не очистит себя от такого рода гордости и высокомерия, он не может быть любимым Аллахом में रहते हैं। и избранным им, и ему не даруется то знание о Боге, которое сжигает человеческие страсти, फरमाया потому что высокомерие является принадлежностью сатаны, и Аллаху оно ненавистно. तान ने भी यही घमंड किया Сатана возгордился и, считая себя выше Адама, мир ему, сказал: और कह दिया अना खैरुम मिन्हु खलक़तनी मिन «Я लучше его, Адама. व खलक़तहु मिन तीन». Ты создал меня из огня, а его ты создал из глины». Сура Аль-Араф, аят 13. कि बारगाह इलाही से И результатом этого стало то, что сатана был отвержен от Божьего порога. Поэтому каждый человек должен спасать себя от сатаны. До тех пор, пока человек не получает знания о Боге, он может заблуждаться и не может быть осведомлен об этом, о том, что надо остерегаться сатаны. Но того человека, у которого есть знание о Боге, Всевышний Аллах защищает от сатаны, даже в том случае, если он заблуждается. Таким образом, такого рода противники являются противниками пророков, и эти же противники являются противниками обетованного Мессии, мир ему, который из-за своего высокомерия никогда не бывает под защитой Всевышнего Аллаха. Более того, они попадают в лоно сатаны. Обетованный Мессия, мир ему, также сказал: «Таким образом, Адам, мир ему, признался в своем заблуждении и в своей слабости, и он понял, что ничего невозможно сделать без Божьей милости, и он молился следующими словами, благодаря которым он стал наследником милости Всевышнего Аллаха: «О, Владыка наш, мы причинили вред самим себе, и если Ты не простишь нас и не помилуешь нас, воистину, окажемся мы из потерпевших убыток». Сура Аль-Араф, аят 24. से हो जाएं। О, если бы эти люди, противники обетованного Мессии, мир ему, которые связывают себя с мусульманской уммой, тоже поняли бы это. तो मुसलमान की तरफ मंसूब करते हैं और जिस मसीह मौद О, если бы они приняли и перестали противодействовать тому обетованному Мессии, мир ему, которого воздвиг и которому оказывает помощь Всевышний Бог. को मानने लग जाएं बजाय इसकी मुखालफत करने के। О, если бы они приняли обетованного Мессию и имама Махди, мир ему, вместо того, чтобы следовать за теми людьми, को नुकसान पहुंचाने которыми овладели мятежные сатанистские мысли и которые пытаются нанести ущерб имаму времени. बस मसीह मौद Обетованный Мессия, мир ему, многократно говорил о том, что без Божьей поддержки это движение давно бы закончило свое существование. Поэтому вместо того, чтобы противодействовать обетованному Мессии, мир ему, размышляйте над молитвой Адама, мир ему. आज भी
Многие из вас уже слышали о том, что в Пакистане, в городе Лахор, противники Ахмадията совершили вооруженное нападение на 2 ахмадийские мечети. Также в пакистанском городе Кунри прошел марш протеста против общины обетованного Мессии. В некоторых других странах противники Ахмадията, следуя указаниям и призывам мул, тоже выступают против общины обетованного Мессии и имама Махди, мир ему. Но разве эти противодействия могут остановить развитие той общины, которой помогает сам Всевышний Аллах? Разве такого рода противодействия могли когда-либо прежде остановить ее развитие? Нет и нет. Они никогда не могли это сделать раньше. Не смогут они этого сделать и сейчас. Из-за этих противодействий они обязательно будут подвержены наказанию Всевышнего Бога. Обетованный Мессия, мир ему, увещевая нас, сказал: «Мольба является тем, что помогло Адаму, мир ему, в его борьбе с сатаной так, как ему не помогло никакое оружие. И Адам, мир ему, с помощью мольбы, в конце концов, одержал победу над сатаной. И нашим вероучением является то, что подобно тому, как Адам, мир ему, одержал победу над сатаной, таким же образом и теперь, в последние времена, эта победа будет дарована нам благодаря молитвам, а не мечу. Первый Адам, мир ему, одержал победу над сатаной благодаря молитве. О, Владыка наш, мы причинили вред самим себе, и если Ты не простишь нас и не помилуешь нас, воистину, окажемся мы из потерпевших убыток». Сура Аль-Араф, аят 24. И обетованный Мессия, мир ему, которого Всевышний Аллах называл вторым Адамом, и который в последние времена будет бороться с сатаной, также одержит победу над сатаной этой же молитвой. В то время, когда вражда к общине ожесточается, мы должны как можно больше уделять внимание молитвам. По милости Всевышнего Аллаха, община продолжает расти, несмотря на все противодействия и препятствия, и несмотря на то, что на каждом пути засел сатана. Ангелы действуют посредством людей, обладающих доброй природой. И по милости Всевышнего Аллаха, люди, обладающие доброй природой, продолжают входить в Ахмадийскую общину. В суре Аль-Араф Всевышний Аллах научил нас молитве: «О Владыка наш, мы причинили вред самим себе, и если Ты не простишь нас и не помилуешь нас, воистину, окажемся мы из потерпевших убыток». Сура Аль-Араф, аят 24. Поэтому, чтобы получить приближение к Всевышнему Богу, обрести как можно больше Божьих благословений и защитить себя от нападок сатаны, мы должны как можно больше внимания уделять мольбам и улучшению своего духовного и нравственного состояния, как на индивидуальном уровне, так и на уровне всей общины. Разъясняя это, обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Божья мудрость создала Адама, обладающим 2 видами связи. Первым видом связи была его связь со Всевышним Аллахом. И в Священном Коране говорится об этом: «Когда же я соразмерю его и вдохну в него от Духа моего, то падите ниц, поклоняясь ему». Сура Аль-Хиджр, аят 30. Из этого аята стало ясно, что Бог создал Адама, вдохнув в него свой дух, и этим Он соединил его природу с собой. Это было сделано для того, чтобы в природу человека была заложена связь с Богом. С другой стороны, было необходимо, чтобы в его природу была заложена также связь с теми людьми, которые называются родом человеческим, которые будут от духа и плоти Адама. И поэтому они будут обладать частью от того духа, который Бог вдохнул в Адама. Так что нашей обязанностью является укреплять нашу связь со Всевышним Аллахом. И если наша связь будет искренней, то природа Адама станет
особенностью нашей природы. ये हमारी फितरत का खासा बन Нам также необходимо выполнять наши обязанности по отношению к людям तो जो पैदा हो и всеми силами стараться способствовать завершению той миссии, с которой пришел обетованный Мессия, мир ему. लेकिन शैतान के चेलों को А что касается сотоварищей сатаны, то Всевышний Аллах сказал, что Он наполнит ими гиенну. मैंने कहा Как я уже сказал, मुखालफत की आंधियां бури противодействия общине становятся все сильнее и сильнее. मस्जिद में हमला हुआ А что касается потерь, которые мы понесли после вооруженного нападения на наши мечети в Лахоре, то подробности еще неизвестны, но мы знаем, что очень много мучеников, очень много раненых, и многие из них в критическом положении. सूरत वाज़ेह नहीं हुई Мы не знаем, что происходит в мечети Даруль-Зикр, в которую люди собрались на пятничную молитву, и каково количество мучеников в этой мечети. Когда станут известны подробности этих трагических событий, अल्लाह ताला мы узнаем точное количество мучеников. Но уже сейчас ясно, что это количество будет большим. Пусть Всевышний Аллах возвысит их степенями в раю. Молитесь за раненых, чтобы Всевышний Аллах исцелил их, потому что многие из них находятся в критическом положении. अल्लाह ताला यकीनन इसका बदला Всевышний Аллах, конечно же, способен отомстить нашим противникам за эти большие потери, которые мы понесли. Каким образом Он явит мощь своей десницы, и каким образом Он накажет этих творящих смуту и несправедливость, знает только Он. बुझाने वालों को Но эти люди, которые снова и снова призывают на себя гнев Всевышнего Аллаха लेकिन и увеличиваются в своей несправедливости, भारत को пусть Всевышний Аллах сделает знамение их наказания поучительным уроком для всех. अल्लाह ताला И если Аллаху будет угодно, то так и будет. और इंशाअल्लाह ताला ये होगा Как я уже сказал, जैसा कि मैंने я कहा призвал всех мусульман Ахмади, अपनी दुआओं में чтобы они молились еще с большей болью за то, чтобы Всевышний Аллах сделал прахом их высокомерие, इनकी शीतनत их величие बड़ाई и все их сатанистские замыслы, के जोन को проявляя свое могущество и свою силу. कुदरतों और ताकतों का जलवा दिखाते हुए खाक में मिला दे अल्लाह ताला Пусть Всевышний Аллах увеличит всех мусульман Ахмади в вере и в убежденности, и пусть такого рода испытания никогда не станут причиной ослабления нашей веры. तमाम दुनिया के अहम В эти дни мусульмане Ахмади всего мира должны много молиться за мусульман Ахмади в Пакистане, для которых в настоящее время складываются очень тяжелые обстоятельства. इसी तरह Надо молиться также за мусульман Ахмади в Египте, которые находятся в заключении, чтобы Всевышний Аллах создал такие обстоятельства, которые приведут к их скорейшему освобождению. Недавно 3 мусульман Ахмади в Индии, в городе Керала, по ложному обвинению были заключены в тюрьму. За них тоже надо молиться. Согласно обещанию Всевышнего Бога, अल्लाह ताला के वादे के मुताबिक все эти пожертвования мусульман Ахмади, заключенных в тюрьмы, раненых и мучеников, никогда не станут тщетными, а сатана и его приспешники никогда не преуспеют. और इसके चेले कभी कामयाब नहीं होंगे Пусть Всевышний Аллах помилует нас и защитит нас в और будущем भी रहम फरमाए от всякого испытания. इब्तिला से हर एक को Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن
محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر